мной! Остановись! Стой, я говорю! Остановись! Это ты побил моего сына? Нет, это не я, не я! Не ты? А кто же? Я не знаю, не знаю! А чего ты тогда удираешь? Остановись! Стой! Стой! Я что, дурачок? Стоять! Стой ты! Ну, дождешься у меня! Выпустите! Выпустите! Я хочу выйти! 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 А ну, догони! Стой! Не уйдешь! Не уйдешь! Стой ты! А что с тобой? У тебя глаз нету! Ну, пузырек. Приехали. До свидания. До свидания, черепаха. Пузырек, пошли с нами играть. Пошли. Тише, меня разыскивают. Помогите мне скрыться. Скорее, пошли. Пузырек! Он здесь. Пузырек! Не видели этого пузырька? Мы не видели пузырька. Я видел, как он поплыл сюда. Прячется. О, не он. Где он? О! Все равно не удерешь, я поймаю тебя. Зачем удираешь? А? Зачем от меня удираешь, а? О, это же не он! Дядя, кого вы ищете, а? Пузырек! Остановись! Пузырек! Толстый, ты ведешь себя как ребенок, совсем потерял голову. Уважаемая бабушка, ваш пузырек совершил проступок. Младший толстяк, плыви сюда. Младший толстяк, поплыви. Скорее расскажи уважаемой бабушке, кто поставил тебе шишку на лбу вот эту. Но это... Но они вместе поплыли играть, а вернулся он с шишкой. Это дело плавников пузырька. Пузырек, это ты поставил шишку младшему толстяку? Да, это я. Это он. Видишь, он сам сознается. Ну, ничего страшного. Сейчас боль пройдет. Правда, больше не больно. Не больно. В нашей семье всегда так. Молодой пузырек ставит шишки, а старый залечивает их. Пузырек, если мой папа узнает, что мы плаваем играть к воротам дракона, он отшлепает меня. Никто не должен знать, что мы плаваем к воротам дракона. О, какая красота! Младший толстяк, только сегодня будь осторожнее, а то снова заработаешь шишку, и твой папаша будет гоняться за мной. О, вот это да. Сегодня точно допрыгнем. Но кто первый? Я пойду! Ha ha ha!
Я не допрыгнул. Учитесь у меня! Надо было разогнаться. Очень хорошо. Вы понимаете, что это опасная забава? Бабушка! Но скажу вам, бабушка в свое время ой, как любила эту опасную забаву. Ой, здорово! Бабушка, бабушка, а вы в свое время тоже были непоседой? Посмотрите, на что способна бабушка. Здорово! Давай, давай! Учитесь! Да, бабушка состарилась и обессилела. Если вернуть молодые годы, вот бы позаревновались, кто выше. А я разучу с вами песню, которую напевали в моей молодости, резвясь у ворот дракона. Отлично, бабушка, давай разучим. Ладно. Маленький карп, маленький карп, прыг-прыг-прыг, резвясь у ворот. Да небес, касайся богов, прячись дракона, только осторожнее, только осторожнее. Маленький карп, прыг-прыг-прыг, да небес, касайся богов, прячись дракона, только осторожнее, только осторожнее, только осторожнее. Маленький карп, прыг-прыг-прыг, да небес, касайся богов. Кто посмел прибыть к воротам дракона? Кто вызывает дракона? Кто? Кто? Креветка, ты где? Встань с меня, жирный сом! Вот толстый, ты что, ослеп? О, нет, что ты? Братцом, не бей меня! Черепашонок, пошел вон! Я... Кто прибыл к воротам дракона? Вы что, не слышали, какую там песню поют? Какую? Где поют? Возле ворот дракона. Ну да, там кто-то зовет какого-то дракона. Я единственный дракон. Какой храбрец хочет увидеться со мной? Верно! Кто осмелится потревожить нашего короля? Креветка, схвати и приведи ко мне того храбреца, что объявился у моих ворот. Слушаюсь! Жирный сом, иди ты! Слышал, что сказал дракон? Слышал, что сказал дракон? Иди давай! Пузырёк, ты где? Где ты прячешься? Лови сюда! Мою! Моё! Мой червяк! Я его поймал! Нет, мой! Дядя Креветка! Где он?
Где он? Ты видишь его? Где мой червяк? Где же червячок? Дядя Креветка, я только что наткнулся на ужасную вещь. Оно все в шипах. Если его задеть, оно разрастается все больше и больше. Это колючка. Колючка? Колючка? Колючка! Скорее покажи нам это место. За мной. Пойдемте. Пошли, пошли. Это что? Это есть колючка? Креветка, ты вообще что ли ослеп? А что это? Что? Это... Не трогай! Это оно! Оно! Сам не знаешь что! Подождем бабушку, она точно знает! Может, это и не они? Может, не они? А если они? Пузырек, что ты веселишься? Бабушка! Бабушка, я обнаружил кучу колючек! Покажи, где? Покажу! О, я искала вас! О, ничего себе! О, вот это да! Бабушка, ваша палочка волшебная! Запомни, чтобы истребить все колючки, нужно порубить их на мелкие кусочки. Запомнил! В следующий раз я порублю их на мелкие кусочки! Не нужно! Если наткнешься на колючки, позови старших! Сегодня ты обнаружил колючки и сообщил взрослым. Бабушка может как-то отблагодарить тебя. А расскажи сказку о драконе. Да, расскажи сказку о драконе. Ладно, этот случай был давным-давно. В то время море еще не носило название карпов. Бабушка, море не называлось море карпов. Их было очень мало. А почему их было очень мало? Сначала все жили очень радостно. Но внезапно в один день начал извергаться большой вулкан. В тот день вулкан извергался с такой силой, что из-за раскаленной лавы тлели трава, цветы и деревья. И то место превратилось в пепелище. Все обитатели на земле спрятались на высокой горе. Пепел от пламени поднялся вверх. Не стало видно ни солнца, ни луны. И светлый день сменился черной ночью. Потом лава доползла до реки. И вот теперь уже обитателям моря некуда было спрятаться. И они смирно ждали смерти. И что потом? К счастью, в тот момент появился дракон. Дракон? Да, дракон. Благодаря появлению дракона мы все были спасены. Он имел власть над вулканической лавой. Если бы не дракон, то наше море не носило бы название «Море карпов». В то время повсюду были колючки. Невозможно было существовать. Дракон проявил свою магию. И здесь, изрубив их всех на мелкие кусочки, дракон спас наш дом. Наше море карпов исчез. С тех пор вулкан не представлял опасности. Дракон и вправду больше не появлялся? Дракон охраняет нас. Благодаря ему море карпов защищено от большого несчастья. Большое несчастье? Дракон! Где ты, дракон? Дракон! Колючки! Дракон, спаси меня! Дракон! Дракон!
Ну где же ты? Я иду уже 3 дня, этих ворот нет как нет. Все равно я не вернусь. Ни за что не вернусь. Меня больше никто не посмеет обижать. Я свободен! Я свободен! Как же увидеться с драконом? Бабушка говорила, что он приходит в случае с большое несчастье. Придумал! Ну где же она? Где она? Колючка, в этот раз ты поможешь мне? Колючка, разрастайся! Разрастайся повсюду! Чтобы пришел дракон! Колючка, давай расти! Расти! Здесь и здесь! Откуда эти колючки? Скоро придет дракон! Что это? Кто это натворил? Я накажу его! Отшлепаю его как следует! Что я сделал? Хотел вызвать дракона. Пузырек, осторожнее! Пузырек, плыви в безопасное место! Дракон, наверное, очень занят. Он еще не знает, что случилось в море карпов. Пойду поищу его. Нужно найти его! Я смогу перепрыгнуть! Я обязательно найду дракона! Я перепрыгну! Ты толкаешься? Мне же больно. Прости. Ладно, ладно. Если мозгов нет, то уже ничего не поделаешь. До свидания. Эй, не уходи! Ты пришел с того мира? Что еще за мир? Ты кто? Я пузырек.
ты? Ты можешь звать меня Черепашонок. Нет, нет, лучше зови меня старший брат Черепашонок. Не-не-не-не-не-не, зови меня мудрый Черепашонок. Почему мудрый Черепашонок? Смотри, мой панцирь двусторонний. Можно так, а можно вот так вот. И правда здорово. Ладно, я буду звать тебя мудрый Черепашонок. Чего ты плаваешь за мной? Мудрый Черепашонок, ты встречал дракона? Я иду искать дракона, ты не подскажешь мне путь? Да откуда мне знать, это лишнее. Ничего я не знаю. Ничего. Ну помоги мне найти дракона. Ну тогда иди туда. Спасибо тебе, мудрый Черепашонок. Дракон. Это не дракон, а паршивая змея. Мудрый Черепашонок! Но это дорога смерти, я туда не пойду. Тогда иди туда. Нужно уносить панцирь. Не нравится мне все это. Мудрый Черепашонок! Мудрый Черепашонок, ну та дорога ведет обратно в море карпов! Да что за зануда, я не знаю! Мудрый Черепашонок, а может ты голоден? Я поищу еды! Голоден? Давай ищи, я целый день ничего не ел! Хорошо! Наконец-то появилась возможность улизнуть! Мудрый Черепашонок! Хочешь вкусных водорослей? Я достану самых вкусных! Как пожелаешь. Может остаться, а? По крайней мере, он будет помогать мне добывать еду. Эх, ни роду, ни племени. Повсюду скитаюсь. Никому не нужен. Никто мне не рад. Ничего, теперь я свободен. Раньше меня обижали, а теперь настала моя очередь. Ха-ха, я свободен. Мудрый Черепашонок, я нашел еду. Мудрый Черепашонок, я нашел еду. Мудрый Черепашонок, а что с тобой? Пузырек, я должен рассказать тебе одну тайну. Тайну? Какую тайну? Я близкий помощник дракона. Что ты говоришь? Ты знаком с драконом? Конечно, знаком, я его самый способный помощник. Самый способный помощник? Да, самый способный помощник. Ну, прям как правая рука. Правая рука? Ну, в общем, мы сразу подружились. Он могуч, почти как я. Могуч, как ты? Почти как я. А ты отведешь меня к нему? К нему? Море карпов заполнено колючками. Я хотел попросить его помочь обитателям и зарубить их на мелкие кусочки. О нет, во дворец дракона мне нельзя. Я не хочу туда возвращаться. Ты храбрец! Дракон великий, ты на самом деле хочешь увидеться с ним? А как же? Я вижу, ты честный малый. У тебя есть шанс встретиться с драконом. Слушай меня внимательно, я расскажу как. Правда? Не веришь? Тогда я пошел. Не уходи, я слушаю. Будешь слушать меня и выполнять все то, что я тебе повелю. Запомнил? Запомнил. Что это? Это можно есть? Можно, моя бабушка кормила меня этим. А почему они такие острые? Острые? Я не знал. Креветка! Да, король! Ты нашел того, кто пел ту песню? Король, я вернулся!
велел черепашонку найти его, и уже прошло несколько дней. Он, должно быть, бездельничает. Я его поищу. Я найду его. Быстрее! Слышишь? Ты накормил меня какой-то гадостью, а теперь еще все время наступаешь мне на пятки. Прости. Ладно, ладно, ты такой неуклюжий. Мудрый черепашонок будет учить тебя. А когда мы увидимся с драконом? Меньше говори, больше делай. Понял? Но обитателям моря карпов нужна помощь. Да ты сам можешь помочь им. Что? Пойдем поищем еды, я так голоден. Черепашонок, я найду тебя! Где ты? Я проучу тебя! Выходи! Черепашонок! Тише, он найдет меня! Кто это? Он ищет тебя? Ну кто это? Кто это с большими клешнями? Если он схватит тебя, он отрежет тебе хвост! Если он ищет тебя, чего ты медлишь? Надо скорее уходить! Уходим! Меньше болтай, не высовывайся! Это настоящая тварь! Тварь? Так давай выйдем и побьем его, чтоб не задирался! Дурень, нам не справиться с ним! Ты неспособный помощник дракона! Ты не можешь даже с ним справиться! Черепашонок, не стесняйся, выходи! Ты еще кто? Ты тварь! Отпусти его! Отпусти меня! Черепашонок, ты куда собрался? Я не черепашонок, а я его двоюродный брат Губошлёпа! Ты меня за идиота принимаешь? Я узнал тебя по твоему черепку! И не вздумай бежать, пойдешь со мной! Располагайтесь, черепашонок, чувствуйте себя как дома! Старший брат, креветка, пощади меня, в чем я провинился? Я пощажу тебя, если король тебя пощадит. А когда вы отпустите нас? Скажите. Не зли меня. Когда захочу, тогда я отпущу. Год, 10, 100 лет. Сколько захочу, столько и будете сидеть. Мудрый черепашонок, что с нами будет? Нам уже не выбраться никогда. А теперь ты еще на мой панцирь свалился. Что с нами будет? Мудрый черепашонок, да не реви ты! Разве ты не дружишь с драконом? Мне кажется, дракон придет и спасет нас. Нет никакого дракона! Дракон, спаси нас! Король, я определил, эти тысячелетние водоросли с Восточного моря не зря считаются волшебными. Говорят, они чудодейственны от вашей этой чесотки, а эти кораллы от вашего дерматоза. И еще говорят, что
Довольно! Я уже по горло сыт твоими рассказами о чудодейственных снадобьях. Где результат? Король! Король! Я привел черепашонка! О! Он не только бездельничал, но еще и позабыл про задание. Прятался, не хотел возвращаться во дворец. Я подозреваю, что он хотел предать вас, король. Что, предать меня? Этот дурень, проучить его, я лично казню его. Слушаемся! Помните и предупредите всех, куча колючек смертельно опасна. Запомните это, дети. Бабушка, а пузырек так и не вернулся? Меня это тоже беспокоит. Уже темнеет, а этого непоседы все еще нет. Король, пощади! Король, пощади! Король, пощади! Пощади, король! Король, пощади! Пощади, король! Пощади! Король ни за что не сжалится над предателем! Жирный сом, продолжай! Опустить веревку! Слушаюсь! Король! Король, пощади меня! Пощади, король! Пощади! Отлично! Нашел от кого прятаться! Жирный сом, давай! Давай, давай! Король, пощади! Я ничего не сделал! Король не сжалится над тобой! Пощади тебя сейчас, а в следующий раз посягнешь на жизнь короля! Это будет тебе ураком! Может, это сон? Я ничего не сделал! Король! У него есть сообщник! Он хотел помочь ему бежать! Может, у него несколько этих сообщников? Сообщник? Есть! Король! Я признаю, что был неправ! Но я уже собирался возвращаться! Сообщник! Кто он такой? Это малыш Гарп! Ну и где эта малявка Карп? Сбежал! Мудрый черепашонок, бежим! Mm-hmm.
Юные охранники! За ними! Найти двух беглецов! Наконец-то оторвались! Ты такой отважный! Черепашонок, они побили тебя! Пузырек, знаешь, прости меня, я только хотел, я предал тебя! Предал меня? Они здесь! Хватай их! Мудрый черепашонок, что произошло? Пузырек, не называй меня мудрым. Ты храбрее и мудрее меня. Пошли со мной! Я знаю один путь, как можно выбраться отсюда! Отлично! Мы найдем дракона, он проучит этих негодяев! Ты знаешь, один из этих негодяев и есть дракон! Черепашанок, ну от кого ты хотел уплыть? Зря ты эти игры затеял! Пузырек, спасайся! За место такое? Как это меня угораздило? Мы не поймали малявку карпа, теперь нам крышка! Этот черепашонок так расхрабрился! Раньше я его таким не видел! Тебе уже никто не поможет. Отпустите! Отпустите меня! Черепашонок, хочешь на волю? Клешни прочь! Это еще что такое? Пузырек, зачем ты вернулся? Найти тебя! А найдешь свою смерть! Смотрите, кто пришел! Кто? Кто? Там никого нет! Ты нас разыгрываешь! Я привел дракона! Не верите? Дракона? Дракона? Дракон будет охранять нас! Ну, рассмешил! Он привел дракона! Ну и где же этот дракон? У этой малявки вместо мозгов вода! Пузырек, скорее убегай! Вы не верите? Вот дает дракона! Да ты что? Это очень серьезно, маленький болван! Позволь рассказать тебе, что в мире не бывает драконов! Посмотри. Дракон!
Что вы только что сказали? Что-то я не расслышал. Нет, ничего. Что в мире не бывает драконов, это вы про меня? Отвечайте! Отвечайте! Отвечай! Это он сказал! Говори! Отвечай! Вы не слышали? Жирный сон сказал, что вас не существует! Это не я, не я! Ты не сознаешься? Король и есть дракон! Обладая властью над ветром и дождем, вы выше других! Вы самый великий дракон в мире! Обманщик! Ты только что говорил, что драконов не существует! Это не я! Это жирный сон сказал! Я помогу тебе! О, горе мне! Теперь запомнил, кто я? Разумеется, вы непревзойденная. Вы самый великий в мире дракон! Нас спас дядя дракон! Мудрый черепашонок, смотри! Спасибо вам за все! Моя бабушка рассказывала о вас сказку! И я встречался с вами во сне! А еще бабушка говорила, что дракон самый великий волшебник! Смышленый ребенок, как твое имя? Меня зовут Пузырек. Я люблю пускать пузырьки, и поэтому бабушка дала мне такое имя. Пузырек, который любит пускать пузырьки. Дядя дракон! Зачем ты называешь его дядя дракон? Называй его король дракон. Ничего, как Пузырек желает, так пусть и зовет. Дядя дракон, ты такой добрый! Учитесь, идиоты! Пузырек преклоняется передо мной, не то что вы, тупицы! Мы больше не будем! Дядя дракон! Что, Пузырек? Они очень злые! Они схватили нас с мудрым черепашонком и побили! Что? Да, побили! Это они! Король, прости! Король, прости! Прости, прости! Я проучу вас! Вот и ваш черед настал! Отлично! Все по заслугам! Как считаешь, Пузырек, как их наказать? Пузырек, прости нас, король, пощади! Довольно, дядя дракон, пощади их! Да-да, пощади нас! Пощади! Благодарите Пузырька! Благодарим, Пузырек! Никогда больше не совершайте дурных дел! Больше не будем! Дядя дракон! Дядя дракон! Это твой дворец? Дядя дракон, бабушка рассказывала, что ты очень добр к обитателям, что ты могучий, очень приветлив. Это правда? Верно говорила твоя бабушка. Я добродушен, я очень люблю детей, у меня доброе сердце. Так или нет, черепашонок? Да-да, король необычайно добр. Дядя дракон, а вы можете помочь мне? Я так люблю детей, как же я могу отказать? Рассказывай. Я живу в море карпов, а пришел я за вами, потому что набедокурил. Чего же ты мог такого натворить, славный малый? Ну, в общем, я накидал повсюду горы колючек. Колючек? А что это такое? Это вещица, которая курит меня под хвостиком. Покажи. Мне так неловко. Ничего, я ведь твой дядя. Ой, больно-то как! А скажи, дядя дракон, ты можешь вытащить ее? Попробуем. Ты настоящий волшебник!
Чего король нянчится с этой рыбешкой? Большое спасибо! Пощади меня, вытащи! Вытащи меня, спаси! Король, король! Он заслужил это! Ты прав, малыш. Дядя дракон, вы можете залечить мою рану? Конечно, могу. Подплыви ко мне. Пузырек, осторожнее! Совсем не больно! Дядя дракон, как же вы сильны! Опять этот зуд! Он начинается! Дядя дракон! Дядя дракон! Все чешется! Все чешется невыносимо! Черепашонок, что с дядей драконом? У короля начался приступ чесотки! Как все зудит! Креветка, скорее почеши меня! Какой же он ужасный, этот дядя дракон! Ты оглохла! Что это? Колется! Колется! Как же все зудит! Вы двое тупицы! Вы меня почешете или нет, креветка? Жирный сом, ты где? Креветка! Сюда! Король, спаси! Что это такое? На! Что это? Как приятно. Что это? Это помогает от зуда. О, блаженство. Хорошо. О, интересно, где они были раньше? Прошу, спаси меня, король! Они просто спасли меня, эти колючки. Король, спаси меня! А, как приятно, очень приятно, очень хорошо. Хорошо. Больше нет? Больше не нашли. Нашел! Еще одну! Наверное, последнюю! Наверное, последнюю, смотрите! Скорее, это здесь! Бабушка, разруби ее на мелкие кусочки! Оставим одну как образец, чтобы помнить, как она выглядит. На всякий случай, во избежание опасности. Бабушка права. Мы будем хранить эту колючку подальше от шалунов, которые набезобразничали тут, да? Успокойтесь. Вы нашли пузырька? Нет! Где же этот непоседа? А, как хорошо! Как же мне хорошо! Это просто великолепно! Что? Очень хорошо. О, это просто наслаждение. О,
А что стало с колючками? Они больше не чешут. Креветка! Жирный сом! Король, я здесь! Я тебя уже полдня зову, ты только объявился! Король, я здесь! Живо! Отыщите мне новых колючек! Иначе не сносить вам головы! Повинуемся, король! Что это? Вытащи меня! Колючек не осталось, креветка! Мигом на поиски пошел! Скорее! Но! Вперед! Король, ну где их взять? Знает только пузырек, он точно знает. Пузырек, знает где колючки, пузырек. Пузырек, где ты? Король, они за вашим троном. Пузырек, подойди ко мне, пузырек, выходи. Король, я заставлю его выйти. Пузырек. Пузырек. Пузырек, не бойся. Просто все колючки затупились. Ты не мог бы достать еще несколько? Ты говорил, что есть место, где их очень много. Не покажешь? Заодно я их там истреблю, и их больше у вас не будет. Расскажи, а почему они тебе так понравились? Дело в том, что они так замечательно причесывают мне спинку. У меня чесотка. Мне очень нужны еще несколько колючек. Я бы им был очень рад. Ну ладно. Колючки есть в нашем море карпов. Мы поплывем туда, и ты избавишь наш дом от них. Да? Договорились? Хорошо, хорошо. Ты покажешь мне, где ты живешь. Я помогу вашему... Ура! Завтра мы отправимся выручать наше море карпов! Дядя Дракон хочет отправиться в море карпов. Теперь мой дом спасен. Маленький глупыш, думаешь, он настоящий дракон. Что ты говоришь? Да нет, ничего, я сказала. Что? Ну говори! Пузырек, ты правда хочешь пригласить паршивого, ой, короля дракона в ваш дом? Ну конечно, все будут очень рады, ведь его никто не видел. Пузырек, боюсь, нечему радоваться. В общем, не пришлось бы потом раскаиваться. Может, ускользнем тайком, а? Почему? Потому что... Ведь после завтрашнего дела дракон спокойно вернется домой. Как же меня будет хвалить бабушка? Да, похвалит, похвалит. В общем, знай, я тебя предупреждал не приглашать дракона. Почему ты так говоришь? Потому что... Да не понимаю я тебя! Но почему он такой глупый? Ведь этот дракон не настоящий, он очень злой. Ну что вы поняли? Кажется, намечается выгодное дельце. Поздравляю вас, дракон! Вы просто счастливчик, что наткнулись на эти колючки! Теперь король сможет избавиться от своей чесотки! Завтра мы с Пузырьком отправимся в море карпов. Теперь оно под моей ответственностью. И под властью, может быть. Креветка, жирный сом. Соберите всех, ждите моего приказа. Оккупируем море карпов, а потом засеем его колючками. Когда мы закончим, я буду спасен от моей чесотки. Креветка, ты схватишь черепашонка, как только малявка карп приведет нас на место. И, возможно, получишь повышение. Покорно благодарю!
Чешется, чешется, как же все чешется. Король, у меня идея. Можем помочь вам не мучиться. Давайте, мы сдерем с вас шкуру, кожу с вас. Закрой рот! Что ты несешь? Повтори! Король, я говорю! Король! Да нет, у меня нет никаких идей! Ты хочешь, чтобы король-дракон лишился кожи? Но без кожи вам не придется чесаться! И как ты представляешь короля-дракона без его кожи? Как ты это представляешь? Король, пощади меня! Я больше не буду, король! Я больше не буду предлагать дурацких идей! Пощади, король, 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 пощади меня! Я больше не буду! Это в последний раз. Благодарю, король! Тупица! Король, против вашей чесотки очень хороши мои клешни! Вот так! И еще здесь я почешу! И здесь! Хорошо вам, король! Глупенький пузырек! Зачем же он пригласил этого злого дракона к себе домой? Он же мошенник, он просто притворяется благородным. Эх, не повезет же ему. Подходящий случай, чтобы все рассказать. Пузырек, пузырек, понимаешь, я не сказал тебе. Да выслушаешь же ты меня наконец. Не просыпается. Приказ короля! Всем отправляться в море карпов! Прошу, король дракон! Прошу, король дракон! Прибыл король-дракон! Прибыл король-дракон! Я привел короля-дракона! Я привел короля-дракона! Король-дракон! Правда, наше море карпов удивительное! Король-дракон? Король-дракон здесь? Прибыл король-дракон. Это море карпов в самом деле удивительное. Весьма удивительно. Да, да, в самом деле удивительное. Смотрите, какой воинственный король-дракон. Пузырек. Король-дракон. Ты говорил, что в море карпов есть колючки. Где же они? Колючки? Да, колючки, колючки. Где они? Колючки. Точно! Спрошу у бабушки! Бабушка, ты что, шутишь, да? Не переживайте, бабушка все найдет! Рогульник, может быть, в глине бабушка? Да? О, есть! Бабушка, вот ты, волшебница! О, поглядите, вот мы и нашли рогульник! Спасибо, бабушка! Бабушка! Пузырек, где ты пропадал? Бабушка, я встретил короля дракона! Во сне, не разыгрывай бабушку! Я не шучу! Король дракон здесь! Король дракон в море карпов? Я не обманываю, поплыли! Отлично! Бабушка несколько лет не виделась с королем драконом! Плывем! Бабушка, подожди меня! Он очень хороший.
Он оберегает всех нас. Сегодня великий день у моря карпов. Скорее, бабушка! Это точно король-дракон? Точно, это он! Отвечай, где колючки? Ни одной не осталось. Отпусти дядю креветку! Где колючки? Веди нас колючкам! Веди нас колючкам, я сказал! Что ты делаешь? Кто вы такие, в конце концов? У тебя что, глаз нет? Неужели непонятно? Король-дракон, это моя бабушка! Ручаюсь, она знает, где колючки! Верно! Уважаемые, вы простите нас за невежливость! Уважаемые, у вас очень смышленый внучек! Я встречала короля-дракона, у вас нет с ним ничего общего! Серьезно? Ну, я очень изменился. Прошло слишком много времени с тех пор. Вы пришли за колючками? Я правильно вас поняла? Верно. Уважаемая, вы так проницательны. Извините, но колючки — это зло. Мы недавно всех их истребили. Бабушка, говорят, осталась одна! Чепуха! Бабушка, вы учили меня не лгать, а сами... Успокойся, пузырек. Я говорю, что это зло. Возвращайся домой. Быстро. Разумеется, зло. Но почему я не могу показать ее королю-дракону? Почему вы не доверяете королю-дракону? Ты... Ну, пузырек же прав. Почему вы не желаете показать мне колючки? Неужели вы мне не доверяете? Пузырек! Король-дракон, со мной! Пузырек, стой! Пузырек у вас такой молодец. Помедленнее, пузырек, помедленнее. Нет, нету. Давай сюда. Пузырек, негодник. Пузырек, выходи. Я поймал тебя! Хватит дурачиться! Не поймаешь! Я здесь! Я здесь! Я здесь! Я здесь! Видишь? Я здесь! Колюшка моя! Паршивая змея! Что-нибудь видели? Только что ты паршивая... Что?
Что ты сказал? Мы ничего не видели. Мы видели настоящего короля дракона. Настоящего короля дракона. Нет, он не дракон. Ты лжешь. Ты паршивая змея. Вот так разразилась беда, как с неба свалилась, и все по вине пузырька. И что теперь? Нужно что-то придумывать, как спасти наш дом. Пузырек, это ты привел короля дракона? Он не настоящий король дракона, он лжет вам! Это не он! Не он! Верно, и твоя бабушка может это подтвердить. Вынуждают лгать ребенка, а он и не краснеет. Это вино для короля дракона! Вино для короля дракона! Это море карпов очень нравится мне. А все засеяно колючками! Теперь я могущественный король дракон! Король дракон покорит море карпов. Рыбы, черепахи, креветки и крабы обратятся в рабство. Только гадкий карп все портит. Он единственный в море карпов. Не признает меня королем драконом. Конечно же, вы король дракон. Конечно. Наказать этого карпа, чтобы другим неповадно было. Жирный сом, плыви. И проучи его быстро. Слушаюсь. Я должен все рассказать Пузырьку про затею короля дракона. Нет, не пойду. Или пойти. Нет, не пойду. Или пойти. Я не могу решиться. То ли идти, то ли не идти. Я напуган. Что теперь будет? Дети, не переживайте. Мы не можем так жить, просто ждать смерти. Я расправлюсь с ними. Я убью эту паршивую змею, называющую себя драконом. Раз так, мы должны найти настоящего короля дракона. Я найду! Только настоящего, который бы казнил паршивую змею. Но это непросто. Пузырек! Жирный сом плывет съесть тебя! Его послал король-дракон! Он не дракон, он змея! А еще он сказал, что засеет все море карпов колючками, а его обитатели обратит в рабство! Пузырек, вам нужно уплывать отсюда! Жирный сом, здесь я ухожу! Пузырек, уплывай! Бабушка, но... Никому из нас, кроме тебя, не найти настоящего дракона! Пузырек, уплывай! Ha ha!
подожди, ты дождешься у меня. Отвечайте, где пузырек? Отвечайте! Вы что, не слышали, что вам сказали? Ну, покажи какой-нибудь фокус. Какой самоуверенный! Всего лишь паршивая змея! Закрой рот или подохнешь. Моя палочка поломана, но моя сила все же при мне! Ладно, старуха, хватит болтать. Хвост прочь! Паршивая змея! Пузырек! Немедленно отпусти мою бабушку и моих друзей! Вам не спасти море карпов! Я расквитаюсь с тобой! Давай! Куда? Кто? На! Получи! Спасите! Спасите! Счастье тебе! Наказание! Дряхлая старуха, я превращу тебя в пену! Паршивая змея, он просто демон. У бабушки уже не осталось сил. Нет, ты должна. Мы поплывем вместе. Бабушка, бабушка. Бабушка не желает видеть твои слезы. Отправляйся на поиски настоящего дракона. Он одолеет паршивую змею. Бабушка, это я все натворил, я все исправлю. Истинный победит притворного. Добро побеждает зло. Не вини себя. Эту паршивую змею мы прогоним. Малыш...
Бабушка, что с тобой? Пусти пузырек на прощание. Отправляйся на поиски настоящего дракона. Этот кристаллик – мое сердце. Он будет твоим спутником и защитой от злых обитателей моря. Бабушка, я буду помнить тебя! Фильм переведен и озвучен на студии Warm Sound. Перевод Марии Прокудиной. Звукорежиссер Сергей Лалетин. Текст читали Татьяна Черковская и Андрей Гаркави.我在笑，我在笑，我在笑，我在笑。